Я хочу несколькими мыслями поделиться, которые мне пришли, слушая и дома, молясь и думая обо всем этом. Я смотрю на Машу, но я туда не вижу. Я сижу напротив нее, она сидела всегда там. Я видела это доброе лицо, и я понимала ее сердце, ее доброе сердце. Но не то хочу сказать. Она сейчас с Господом, а мы сокрыты со Христом в Боге. Что это значит? Мы вместе, несмотря на то, что ее нет на этой земле, на этой планете. Но мы вместе, потому что она с Господом, а мы в Господе. И мы должны помнить, что мы всегда стоим на границе вечности. Действительно, как Алекс сказал, шаг, и только шаг. Но когда мы произносим слова, как лань желает к потокам воды, так душа моя желает тебе, Господи, к Богу живому, чтобы это были не только слова наших уст, а чтобы наше сердце, оно тосковало по Богу живому, просто тосковало, чтобы эта тоска, она была не для того, чтобы скорее совлечься, есть два слова в Библии, совлечься и облечься, не чтобы совлечься от этих забот, боли, страданий, но чтобы облечься в Него. И это, эту тоску я хочу, чтобы она всегда была в нас. Истосковалась по тебе душа. Истосковалась. Господь, до нашей встречи только шаг. Такая малость. А может быть, не шаг, не два, не пять, но километры, я все равно дождусь. Я буду ждать, пусть дуют ветры. Мы встретимся, Иисус. Мне снился сон, как я взлетаю. Наступит час, увижу я твой трон, тебя узнаю. Не кто-нибудь, но я узрю твой лик в сиянии славы. Не называться дочерью земли ты дал мне право, я дочь твоя, и небо отчий дом, такой желанный. О, как душе не тосковать о том, кому-то странно, когда в нетление обратится плоть, душа не знает. Как трудно ждать, как долго ждать, Господь! Я неземная, не ведаю, когда ты позовешь в свою обитель. Не только я, ты тоже встречи ждешь, о мой Спаситель. Вздохну тайком и, взглянув на небеса, пока все в тайне, ты проведешь рукою по глазам, и слез не станет. И облачком, как легкий-легкий дым, растает горе. Не будет ни болезней, ни нужды. Когда же? Вскоре. Часы остановились, не спешат. Нет, показалось. Иисус, смотрю на стрелки, не дыша, истосковалась по тебе душа. Истосковалась.